свидетельства некоторые будут истребованы будут истребованы э, информация о материалах о уголовных производствах которые сейчас происходит была удивительная позиция Генеральной прокуратуры и службы безопасности они э, то говорят, что дело в принципе, э, что уголовное дело никакого отношения к административному делу не имеет, потом они говорят нет нет они имеют это они ложатся в основу э, приговора под, они подают э, отдельные материалы уголовных дел э, сюда в суд когда мы просим, а давайте все уголовное дело присоединим, потому что там же и другие пояснения человека могут быть, и другие какие-то факты. Они говорят, не-не-не, но это же тайна следствия. То есть для них тайны следствия нет, они подают все, что нужно, все, что они хотят, все, что им нужно в суд. Для нас тайна следствия есть, мы не можем подать в суд те документы, ну, привлечь или попросить, чтобы истребовать в суд те документы, которые мы считаем, могут э -э, лечь в основу... Э -э, решение по этому делу. Власть совершила прокол на волне революционной эйфории. Они по иску Министерства юстиции, которое не имеет по законодательству права делать такие действия, подавать такие действия, они запретили уже две партии. В самом начале это русское единство и русский блок. На самом деле Министерство юстиции не имеет права подавать такие иски. Такие иски подаются государственной регистрационной службой. Но власть уже сказать, что да, действительно, вот мы вот так вот Неправильно поступили, уже, естественно, не может. И они будут биться до конца, они будут доказывать, что и Министерство юстиции такое делать может. Ну, в данном случае это абсолютно... Были судебные решения, они отсылаются на судебные решения. Да, мы обжаловали положение Министерства юстиции о госреестре. Решение об этих положениях есть, что они соответствуют закону. Но, с другой стороны, мы у суда просили закрыть дело не... Мы здесь ставили вопрос, вот в этом процессе, мы ставили вопрос не о положении, о Министерстве юстиции. Мы ставили вопрос о том, что Министерство юстиции выходит за рамки своих полномочий. Ну, наши, эти наши аргументы будут дальше в решении, если будет решение не в нашу пользу, будет в апелляции и так далее.